Какая ситуация не складывалась бы в стране, есть люди, которые не перестают думать о здоровье нации, физическом воспитании подрастающего поколения и его здоровом образе жизни. Областная федерация боевого самбо сегодня, 11 мая 2014 года, в легкоатлетическом манеже комбината «Запорожсталь» организовали открытый чемпионат Запорожской области по боевому самбо. В соревнования допускаются спортсмены 12 лет и старше в разных возрастных и весовых категориях. Работа мандатной комиссии уже окончена. Регистрация, взвешивание и жеребьевка. После семинара судей и знакомства с правилами переходим к проведению схваток. Цели и задачи мероприятия ⁇ популяризация боевого самба среди молодежи и людей, желающих его освоить как искусство самозащиты и как способ здорового образа жизни и его философского восприятия. Воспитание у подрастающего поколения, а также взрослого населения Украины любви к родине и лучших патриотических качеств. Укрепление дружественных связей между организациями спортивных и боевых единоборств. Повышение мастерства спортсменов, тренеров и судей. И, конечно же, отбор лучших спортсменов для участия в национальных и международных международных соревнованиях. Возникла идея сегодняшнего мероприятия. Идея возникла в 2012 году. Это по-моему была осень. Я, я организовал благотворительный фонд хорта. Мы начали популяризировать виды спорта. Ну и так как э, видов спорта очень много, соответственно, пришла идея популяризировать не только единоборство, но и классические виды спорта. Еще самое главное позыв этого всего мероприятия о том, что разные виды направлений, в том числе единоборство, и в том числе классика, то есть олимпийские виды спорта, соединить на одном ковре. В этом году мы сделали на четырех коврах. Риск был в том, чтобы соединить разные школы в, одном, в рамках одного фестиваля. То есть, вы видите, происходил штавхач, происходила греко-римская борьба, происходила вольная борьба и боевое самбо, на основе, в принципе, которого мы проводили фестиваль. Очень зрелищно показали себя боевые самбисты. Очень зрелищно. Вы огромное количество своего времени уделяете физическому воспитанию подрастающего поколения, пропагандируете здоровый образ жизни. И сегодняшние соревнования яркий тому пример. Скажите, что понравилось, что впечатлило и что огорчило? Все было хорошо но на нормальном достойном уровне. Единственное, что хотелось бы, чтобы как можно больше деток участвовало в этом всем, чтобы они, так сказать, развивались и духовно, и морально. Этот вид спорта помогает быть более устойчивым в нашем интересном мире. Поэтому, я думаю, будем проводить и дальше стараться. принимали участие показали кто на что способен вы остались довольны в какой-то степени да но все зависело от их выступления зависело сколько не тренируется Я считаю, что мир в данный момент спасет патриотизм, э, самоотдача, готовность пожертвовать ради своей Родины, ради Украины. Украина едина. Я хочу сказать, что сегодня у нас замечательный пример э, спортивного мастерства, дети, патриотизма, здоровый образ жизни. Ведь э, когда шли соревнования, прекращались войны с давних времен. Ну и сейчас у нас было два таких события, 25 лет вывода советских войск в Афганистане, такая крупная дата, я возглавляю Союз ветерана Афганистана города Запорожья, ну и буквально накануне у нас был день победы. И я считаю, как вот долгие годы мы гордились ветеранами, которые завоевали нам эту победу. И я думаю, что ветераны могли бы гордиться сегодняшней молодежи, сегодняшним поколением. Проходят дни, недели, годы, падения, взлеты, не волнуют погода. Работать над собой сложнее, чем говорить другим об их недостатках. И кто-то может когда-нибудь в чем-то станет сильней, когда услышит эту песню о жизни рожденных. Идти вперед, несмотря ни на что, никогда. Остаться победителем среди толп побежденных и не терять равновесие в схватке под свеца. Это игра, нет, это борьба за право считаться лучше Плюс жить, не выживать Гнуть свою линию с учением Зигару Кано С верой в себя идти и побеждать Побед и главное здоровье Если здоровье будет, то будут и победы А если когда здоровья не будет, то какие могут быть победы без здоровья? пацана, это моя борьба Это то, во что верят тысячи пацанов Это для тех, кто идет дорогой отцов Отдавших жизнь за веру, и так будет всегда Это путь пацана, это моя борьба Заново рожденный воином, воином уйти должен Обмана быть не может, и ненависти тоже Только вера, слышишь, тут не бывает гладко Кто лучше подготовлен в жизни решать схватка За все посадка, нервы на захватом Растаскивая жизнь, как на татами мне надо быть самим собой, верить себе и Богу, почитая до конца выбранную мной дорогу, тебе понятно это что есть такие же И они семья Даже если не знают друг друга То до конца борются за то, во что верят Ни на что не смотря Живем одним днем, живем одной минутой Живем одной борьбой Чтобы случилось чудо, мы в это верим Но головой звезда ведет вперед И освещает путь борца Это то, во что верят тысячи пацанов Это для тех, кто идет дорогой отцов Отдавших жизнь за веру И так будет всегда Это путь пацана, это моя это моя борьба Это то, во что верят тысячи пацанов Это для тех, кто идет дороги отцов Отдавших жизнь за веру, и так будет всегда Это путь пацана, это моя борьба Это то, во что верят тысячи пацанов Это для тех, кто идет дороги отцов Отдавших жизнь за веру, и так будет всегда Это путь пацана, это моя борьба Это то, во что верят тысячи пацанов Победители и призеры соревнований награждены. Грамоты, медали, кубки. Напряжение и усталость велики, но радость от участия и побед видны на улыбках. А внимательно следили за поединками и болели за участников открытого чемпионата Запорожской области по боевому самбо всегда ваши. Студия профессиональной видеографии «Кадрим Продакшн» и я, Алена Султанова.